Клавиатура с кремовым тайпингом, алюминиевым кейсом и просто офигенным дизайном. Знакомься, это UNZ AL75 Pro. В комплекте помимо самой клавиатуры положили вот такие подарочки, пылезащитный гофр, инструкцию и коробочку с аксессуарами, в которой находится пульдер, провод Type-C, 2 запасных свитча и 2 комплекта кейкапов. Клавиатура выполнена в 75% форм-факторе с зеркальной вставкой сзади, а в углу спрятался донгл для подключения по беспроводному соединению. Бонусом в ней есть 3 вида подключения и индикатор заряда. Стоят в ней хорошие PBT кейкапы и проверенные Coco Creme V2 свитчи, которые на выходе выдают вот такой тайпинг. Подводя итоги, могу сказать, что это одна из лучших клавиатур на данный момент, а ее цена около $100. А если она тебя заинтересовала, то приобрести ее можно по ссылке в шапке профиля.